3 звонка. Алло. Алло. О, Алло. меня Да, видно? я вас сейчас вижу. Отлично. Отлично. Давайте вернемся назад. Я думаю, 6 человек, которые там смотрели, из которых 3 находятся в этой комнате, где находитесь вы. 3? А с чего вы взяли 3? Ну, Ваши? я утрировал, я так просто сказал. Неправильно. Ну, Вы ошиблись. да. Ну, пусть эти 6 равно 600 миллионов, как вы сказали. Я дам трубку еще раз человеку, потому что вы, забивая стрелку на вашем жаргоне российском, хотя бы обучились, как пользоваться этими эфирами. Здравствуйте. Видно теперь? Разного. Видно? Здравствуйте. Здравствуйте еще раз. Рустем 6 Ильдарович, секунд. да? Секундочку. Представьтесь, пожалуйста. Сейчас. Меня зовут Куштанов Рустем Вильдарович. Я из Пермского края. Очень приятно. Хм. Меня Ума. Можете просто назвать Уму. Ума Скирханова. Где вы